Всем привет, это канал Покуриться. Сегодня у нас игра, 4-я часть, костер. Мы будем поджигать иглу. Дайте мне камеру. Пойди, вот там. Давай, пошел. Тетея. Покажи, что там находится в игле. Иди. Покажи, ребят. Вот тут такое вот, там надо таскать сено. Давай, иди сиди в окно. Ради чего с тобой там пробудет? Иди нафиг. Ебать, подъединера, ебать в рот. А ты такой... Ебанашка. Мы делали костер, мы делали вот эксперимент, но у нас он не удался. Мы делаем вторую попытку. Андрей, вас собери в кучу. Да надо на низ кидать. Сделай огромную кучу, прям под низ положи туда. Не поджег. Давайте мы пока стоп возьмем и включится тогда, когда у нас будет огроменный костер. Чтобы ты понял. Смотрите, у нас получился чуть-чуть, ну капечку костер. Сейчас он постранится, и это будет просто офигенно. Это просто круто. А, да, и у нас новый, как ему надо сказать, игрок. Максим. Был. Иди посвети, что там внутри. Там дьявол. Так, и я сразу скажу, что YouTube нас не заблокировал. Это не повторять. Это самое важное. 18 этого. Это может быть очень Там, сильно. засунь там бошку. Там горячо, там тепло. Засунь бошку. Там очень жарко. Там, Максим, там очень жарко. Ебану кострище. Потом только мусор придется выкидывать. Ема там костер. Сразу говорю, игра не Подкинуть? Игра не будет таять, почему что она заморожена и она не сможет потаять. Подожди, больше фонарик на секунду. Посмотрим. Не могу. Придется запись выключать. А я не хочу ничего скрывать. Давай, беги. Жар такой. Там жар, жалко. Наша печка, ребята. Ема перегошник. Там очень жарко. Ема там снег тает. Что? А, нет, не тает. Сними своего канала, Дожи. Сними своего канала, Дожи, иглу. А что? Ну, скажешь, у других блогеров. А вот сюда? Так вообще не видно, что она горит там внутри. Нет, основно видно, далека вот такой цвет. Иди заговорим. Значит. Надо такую музыку. Только без музыки. Подкинуть хочешь? Подкинул? Да. Я бы на то, что за этими хернями. Емать, печенка. Жалко, у меня штатива сейчас с собой нету. Я мог поставить и увидеть весь кадр. Снег тает! Андрей, снег тает! Да. Ребят, посвети на меня. Это почти воспроизвести. Иди сюда, Димас. Посвети. Это как мини-печка. Это мини-печка, блин, ребят. Поставьте лайк. Мы столько трудились. Это все ради вас. И плюс мы строим это все 3 дня. Это вы запомните, 3 дня. У нас Йемени... Подписался, не поставил лайк, ты У нас, да, у нас Йемени не было и вообще. Андрей, этот, как тебя, Дима, там снег тает. Тает? Дави, по бокам еще там внутри может. Это печка. Что скажешь, Максим? Топ. Топ. Ну, топ. Так, я сейчас прыгну и упаду вниз.
Ты посмотрите, какая домища. Емать. Ну, нам бояться нечего. Да, это снег. Это раз, плюс наша. Территория наша. Ну, Наша. Какой наша территория? Мы сколько ее закрыть? купили. На глаз закрыть. 1 копейку. Там до какого дня рыбы будет? Понимаешь, прикол, снег тает. Значит, тает лед. Да, вон тут ставит. Там не страшно, я боюсь внутри. Там такая жирища будет. Сколько вообще яма? Сколько яма? Да, покажем подписчикам еще и мне. 18:38. Ай, господи. Дайте вот так подожди чуть-чуть, ему там костер кончается. Костер кончается, а жарко нет. Отушите ее легко, снег. А что окно закрыть? Хотя окно закроем, тут закрыл. О, мы хотим новый эксперимент сделать. Закрыть окно. Вы понимаете, там остается пар. Ну, пар там еще есть, дым. Дым остается и снег тает. Смотри. Хорош, блин. А, все, он теперь здесь выходит. Ой, пускай выходит. Надо, что же. Это финальная серия, мне кажется, будет. Да, это финальная серия, больше не будет. Ты, мне кажется, он все. Ребят, пишите в комментариях, если вы хотите, чтобы мы летом построили шалаш около речки. Наберите много комментариев. А я и пока подпишитесь. 100 пожму. Там еще горит огонь. Видите, какая она крепкая? Да, давай я залезу. А если она упадет? Похуй. Ребята, Иди сюда. ставьте лайк! Ты засранец! Да не ломай ты ее, ты дебил! Я не Я не ломаю. строю, так и не ломай! Чего? Ну что я? У меня есть доказательства. Может, откроем? Давай что откроем? Я не просто сидел и снимал, я еще вам помогал. Да, не видно снимать? Дима, иди снимай! Я снимаю. Давай внутрь, Дима! Подожди. И толкнул ты. Там отсюда ничего не видно. Там последний уголек остался. Продолжение следует. А мы пока заканчиваем запись. Нет, не заканчиваем, а на самый топ. Ну, а никто смотреть не будет, 8 минут есть. Да, все, хватит. Ну ладно. Всем пока. Всем, вот с вами были покрутисты. Это была последняя часть игры.